Здравствуйте, подписчики моего канала и просто любители карт Ленорман. Сегодня я предлагаю вам такой расклад. Называется «Стук в дверь» или «Бывшие». Это когда вы разорвали отношения и прошло несколько лет, и вдруг ваш бывший партнер пытается с вами восстановить отношения. У вас это вызывает недоумение, да? Расклад состоит из 11 карт. Мы их выкладываем по кругу, а потом будем интерпретировать. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, да, и 11 посередине. И начинаем интерпретировать карты, да. Первая карта нам скажет ощущения, которые вы сейчас чувствуете по отношению к нему. Ну, такая достаточно семейная карта. То есть он для вас очень близкий человек, несмотря ни на что. То есть вас связали какие-то, может быть, семейные там, да, чувства, может быть, вы жили вместе, да. Давайте посмотрим, как он чувствует по отношению к вам. На самом деле он вас очень ревнует, старается опекать, заботиться. Ну, так чувство ревности очень сильно присутствует. Ревнивый такой мужчина, да. Что у вас с личной жизнью? Ну, вы одна. Личной жизни у вас нету никакой. Что у него с личной жизнью? У него личная жизнь только по переписке. То есть тоже ничего такого не видно, да. Давайте посмотрим чувства ваши к нему. Ну, у вас такие чувства, скажем так, смешанные, да, как бы они и чувство страха, и чувство сомнений, и чувство недоверия, и чувство, как бы, что он что-то скрывает, каких-то тайн. Ну, то есть нету открытого ничего. Его чувство к вам, он считает, что вы его судьба, да, и он готов нести свой крест. Мотив, побудивший его вернуться к вам, он хочет примирения. Планы по отношению к вам он еще пока перед выбором стоит, еще не решил. Что он будет делать, чтобы наладить с вами отношения? Ну, знаете, он такой какой-то будет показывать, что он такой, какую-то сексуальность, может быть, будет свою показывать, и при этом холодность какую-то, да, ну, какие-то такие маневры у него своеобразные, чтобы привлечь ваше внимание, да. Стоит ли с ним продолжать общаться? Ну, по карте дерева на самом деле стоит. То есть у вас это опять перейдет в семейные отношения, да. И как это общение отразится на вашей жизни? Ну, вы будете очень сексуальной, как бы, женщина. То есть у вас будет как бы присутствовать и мудрость, и вы после всего будете мудрой, сексуальной такой, какую-то хитрость будете проявлять, да, то есть вы уже набрались опыта. Поэтому вот если вас интересует такой расклад, обращайтесь, мы сделаем вам приватный.